Всем привет, ребят, меня зовут Настя, и сегодня я решила снять влог «Один день из моей жизни». You're out of excuses. My heart's sick of all these bruises. Как видите, сейчас мы с мамой находимся в лесу. Сегодня, кстати, воскресенье. И мы приехали в лес, чтобы собрать листики. Мне, в общем, по биологии надо сделать гербарий. Все, ребят, мы уже с мамой приехали домой. И я уже все листики, которые мы привезли, сюда под книжки их положила. Там у нас получилось очень много разных листиков. Потом вам, когда они высохнут, покажу. Тут у нас еще шишечка такая прикольненькая. В общем, пусть все пока сохнет. Я уже, кстати, собрала рюкзак свой, такой вот фиолетовый спортмастера. Потому что я пойду куда-нибудь в гости скоро. Сейчас покажу, что я взяла. Это, если что, Ульяна, это моя подружка. Я взяла вот такие вот печеньки, грибочки его. Потом сок. Ну и одежду, которую я буду переодевать там. Ребят, я уже собралась, оделась. Теперь иду к своей подружке в гости, как я уже говорила ранее. У нас вообще на улице очень холодно. Я почти в зимнем пуховике. И мне все равно холодно. В общем, я иду. Я уже пришла к Ляне, кстати, в гости. Я. Вы только посмотрите на этого няшку. Ко мне. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Он слушается меня. Умничка. Прыгай. Прыгай, Марсик. Молодец. Умница. Марсик с хозяйкой. Вообще прям. Смотрите, какой фотогеничный пес. И как все происходит в реальности. Все, до свидания, съемка окончена. Вы меня достали. Зарплата. Давай. Сиди. Ага. Держать. Жопу. Переворот. Ну. Давай. Вот так. Встань. Сидеть. Дай лапу. Молодец. Нет. Дай лапу. Молодец. Другую. Молодец. Другую. Молодец. Дай пять. Как ты там пять? Вот так. Молодец. Встань. Встань. Сидеть. На. Ой, умница. Марсик молодец. Или поиграть в чемодан чудес. Есть простая подставочка. Вот самая обыкновенная подставочка. И вот самый обыкновенный стаканчик. В них ничего нет. Потом есть самая обыкновенная тряпочка. Так, как это накрыть? Я беру вот эту тряпочку, поворачиваю. Так. Потом делаю вот так, и в стаканчике уже есть монетка. Видите? Здрасте. Вот мы сейчас посидели в ТикТоке, поснимали. И будем играть в Вормакс. Да, и в Вормакс будем играть. Сейчас мы всех тут покрохаем. Ну вот и все, ребята, это был весь мой влог, весь мой день. Поэтому, если тебе понравилось это видео, обязательно поставь пальчик вверх. Также обязательно подписывайся на мой канал, если ты еще не подписан. И мы с вами увидимся очень-очень скоро. И всем пока-пока!